У нас прошел 3-й град по счету, и впервые, посмотрите, у нас практически снег. Видите, как лежит? Это градинки, и мы можем снегом нашим наслаждаться, по крайней мере, ну, минут 5, я думаю, что будет. В горах лежит снег, на ближних горах, представляете? На наших, на вот этой горе ее сейчас не видно, но на макушке здесь снег. В прошлом году не было. Уже прошло 15 минут, а наш снег, так сказать, градинки так и лежат. А мы наслаждаемся снежным, небогатым покровом, который смогла нам подарить Алания. Уже 25 минут лежит у нас не подтаявший как бы снег, и это рекорд.